Еще стояла тьма немая, в тумане плакала трава. Девятый день большого мая уже вступал в свои права. Армейский зуммер пискнул слабо. Два слова сняли грозный сон. Связиста с полкового штаба вскочил и бросил телефон. И все, никто не звал гарнистов, никто не подавал команд. Был грохот радости неистов, дробил чечетку лейтенант. Стреляли танки и «Катюши», и криком разрывая рот, впервые за 4 года валил из Вальтер на Чпрот. Не стрекотали стайки яков над заплавшую зарой. Кто-то пел, кто-то плакал, кто-то спал в земле сырой. Вдруг тишно нахлынула сквозная, и в полновластной тишине пел соловейчик, еще не зная, что он поет не на войне.